Как человек, рекламировавший пиво, может здоровому образу жизни учить? До сих пор рекламирую пиво. Как можете учить здоровому я, образу жизни? Но безалкогольное пиво. Здоровый образ жизни. Вы знаете, давайте. Когда я... рекламируете пиво, вот Игорь спрашивает об этом. Четко, даю четкий ответ. Пиво все пьют, если мы прикидываемся, что мы все такие здоровые. Я люблю пиво и употребляю этот напиток. Алкогольное, а нас... безалкогольное алкогольный безалкогольный у нас уже борьба против водки была чем она, какие последствия она принесла мы имеем ага. хорошую память так вот то же самое можно сравнивать с правилами дорожного движения если вы будете ехать по встречной полосе то очень высокие шансы что вы попадете в очень большие неприятности если вы будете злоупотреблять этими напитками если вы не знаете по правил если вы не знаете правил, не знакомы с правилами, что делается, а это продажа спиртных напитков, употребление напитков в больших количествах, употребление напитков несовершеннолетними, Понятно. и так далее, и так далее, так далее, то вы попадете наверняка в большую. И еще раз хочу отметить, что мы своим примером и те же самые работники с теми же компаниями заставляем их быть социально ответственными. Поэтому и та же компания Немиров, и та же компания, и пивные компании инвестируют огромное количество Виталина. денег в социальные проекты. Время летит, поэтому позвольте, мы будем идти дальше, чтобы все могли успеть спросить вас, а, а напитки покрепче как вы с ними? Нормально. Пиво-то пиво? Нормально? Нормально. А в каких да. объемах, как? А, вот вы часто позволяете есть... себе после, например, тяжелого форума или встреч с политиками? Знаете, есть традиции вековые традиции и вопрос правил. Разных и народов вопрос, разные объемы в этих традиций. Вопрос опять же правил. Будешь ездить по встречной полосе, попадешь в неприятности. Будешь злоупотреблять, такие же неприятности у тебя будут. Но сколько вы можете выпить? Ну, это не то, что знаете, сколько взять на грудь, чтобы не упасть. Нет, совсем не в этом вопросе. Грамм вот грамм 30, 30 Грамм 30 могу выпить вечером, да? Да.